Вот этот документ мне ГЖФ дает, но нотариусы отказываются заверять этот документ. С документами, но без денег, Эльвира Кашапова больше года пытается получить выплату за свою дочь. 200 тысяч рублей положены им, как участникам социальной программы. Всячески ссылаются то, что неправильно документы оформлены. Вообще, на самом деле, проблема в том, что ГЖФ и нотариальная палата вообще не могут прийти к единому мнению. Вопросы именно с этим обязательством, с этими справками. То есть, 10 месяцев мы пока ходим, а люди, как говорится, уже больше года ходят. У нотариусов нужно оформить договор дарения доли квартиры ребенку. Так называемый документ согласия. Для этого договора соципотечники берут в Госжилфонде. Объезжать десятки нотариальных контор, но безрезультатно. Пытаются решить вопрос самостоятельно, как минимум 50 семей в республике. И это только те, кто сейчас общаются в различных группах в социальных сетях. Азино и в других районах, в Акитовском районе, в Авиастроительном районе, во многих нотариальных конторах были, и нам везде отказывают. Участники программы начали объезжать нотариусов из соседних регионов. Еще несколько месяцев назад, говорят, ГЖФ принимал заверенные за пределами Татарстана документы. Кто-то давал единичные случаи, обязательства принимали ГЖФ, но теперь они уже отказываются принимать обязательства других регионов. Наши татарстанские вообще в ответ все слышат как ГЖФ, значит нет и все, мы не работаем с ГЖФ. Вот обязательства, которые дали в 2017 году в октябре, вот дали согласие в июне года 2018 года. И вот согласие дали уже в августе 2018 года. За 3 месяца Госжилфонд сменил формы документов. У Гузель Шаймардановой все они на руках, но ни один не помог получить деньги. Представители Госжилфонда и нотариальной палаты встречались как минимум 3 раза и пытались разрешить ситуацию. 7 июля прошла очередная встреча между Нотариальной палатой и Госжилфондом республики по этой ситуации. Они утвердили новую форму согласия. Как говорят нотариусы, в предыдущем документе им не хватало информации, чтобы оформить договор дарения. Точнее, ГЖФ не прописывал, какая доля квартиры передается ребенку. А это, согласно закону, не позволяло нотариусам заверить документ. Было прописано эквивалентные 200 тысячам. То есть, если по Гражданскому кодексу посмотреть, это равность имеется в виду. То есть, если бы на основании вот подобного согласия даже кто-то из нотариусов решился сделать договор дарения, он бы был признан в будущем ничтожным, как я сказала, без правовых последствий. Так почему же Госжилфонд не выработал нужную форму документа и почему соципотечникам пришлось объездить все нотариусы республики и даже заглянуть к соседям? Фонд предоставлял родителям право самостоятельно определить размер предоставляемого пая, но не менее доли, приходящихся на 200 тысяч рублей. Однако нотариальной палаты было предложено доработать форму согласия в части указания конкретной доли. Учитывая пожелания нотариальной палаты, фондом вносятся изменения в программный продукт. Нотариусы готовы принимать семьи хоть сегодня. Они ждут, пока фонд решит технические вопросы и начнет выдавать нужную форму. Предположительно, документ смогут получить в конце недели. Альбина Минибаева, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань.